Я думаю, что даже в этом законе, по крайней мере, вы правильно сказали, юристы начинают смотреть, как его обходить. Я тоже уже начинаю вычитывать, каким образом его обходить. И один из моментов, который пока на сегодня есть, это то, что есть такое понятие, и оно в подписанных Украиной международных обязательствах, есть как социально значимая информация. И здесь нет конфликта законов, по крайней мере, и моя практика в судах показала, что когда идет вопрос о законе Украины и законах международных, которые Украина признала, то побеждают все-таки международные законы, и социально значимая информация становится более важной, чем попытка каким-то образом заслонить, поставить информационный барьер. Это один момент. Второй момент, на который я хотел бы обратить внимание, защита персональной информации, это то, что есть один Здесь упоминали несколько раз, но они акцентировали момент э, механизма защиты. Лицо, которое не хочет, чтобы о нем опубликовали информацию, должно это подать. И, и, кстати, вот возвращаясь к пану Волку и юридическому отделу, юридический отдел не должен защищать это лицо без его согласия. И говорить: является ли эта информация для этого лица, или не является, если изначально это лицо не написало, что эта информация нежелательна. Хотя я более чем уверен, что 99% лиц с удовольствием бы это написало, если им подскажут. Но только одна проблема есть. То, что они напишут, потом можно будет выяснить фамилии, кто написал, запрет дал. Это тоже есть информация. И если эта фамилия будет депутатов, будет весело. Если серьезно говорить о законе, Значит, здесь есть целый ряд изменений, механизм которых еще нужно не просто э, как бы изучить, пусть его подпишут, а еще и научиться использовать запросы. Тут уже говорилось много про запросы, но практика журналистской работы, по крайней мере, как там, не получается быть и там, и там. И, и смотреть, как получают запросы, и даже надо доставать запросами. Показывает, что на самом деле в Черниговской области журналисты запросы в нормальном понятии этого слова, информационный запрос, используют очень редко. С одной стороны, они за мучились всеми этими бюрократическими, зная, что напишут запрос, на который будет или отписка, или будет ответ, когда он не нужен. С другой стороны, в принципе, сейчас, вот согласно этому закону, мы получаем небольшую вилку. Первое. Есть социально значимая оперативная информация, в законе она довольно детально перечислена, сейчас не буду перечитывать, чтобы время не забирать, где есть 48 часов на то, чтобы подать информацию. И, кстати, между прочим, потому и милиция пошла на то, что они сейчас тренируются, пока еще даже не началось, на 5 дней, только потому, что они боятся, что у них почти вся информация попадет у милиции МНС на 48 часов. Это первый момент. Второй. Там сегодня уже упоминали про 20 дней, обоснованность и так далее. Вы знаете, попробовать написать обоснование, почему этот ответ нужно готовить, поверьте мне, не всякий чиновник возьмет на себя ответственность написать такое обоснование. Переадресовать в другую инстанцию, это тоже появляется документ. Когда таких документов накапливается много, вопрос суда может быть как вопрос, как называется, профессиональная смерть для этого человека, чиновника, который переводит стрелки, если грамотно к этому подойти. Вопрос, кстати, судов и оспаривания в суде как информационных запросов в этом законе довольно хорошо прописан, и в принципе большая часть чиновников по крайней мере, из тех, кого я знаю, они не рискнут выходить на ту грань, которая потом рано или поздно перейдет к, э, к спорам юридическим, где выиграть тяжело будет, а проигравший теряет работу. Потому, кстати, между прочим, один из механизмов защиты уже сейчас мы видим на уровне Киевского городского совета, когда, я думаю, он будет и в городе Чернигове, и на уровне областных органов власти, когда будет определенная унификация информационных потоков и выделение тех людей, которые имеют право общаться с прессой.